И это? Колибри. Правильно. Это? Сова. Правильно. И это? Синица. Правильно. Она похожа на синичку. А кто же это? Аист. Правильно. А Садам. это? Лятичка. Кто же это? Лятичка. Ну посмотри внимательно. Это Чака. чайка. Голубь. Правильно. Чайковая булка. Сорока, белобока. Пекин. Районом. Воробечка. Воробей. Синичка. Ласточка. Ласточка. Дизи. Дати. Отедела. А кто это вот это? Сиди на отедела. Лебедь. Правильно. И вот это кто такой? Орел. Ты молодец. Ура, ура! Почта у меня. Домик.